Наш чай готов. Всем привет. Так, смотрите, если нет горелки, то вам поможет сухой спирт. Вот. Будем сегодня пить чай. Вот. Какой мы пить будем сегодня чай? Шенпуэр. Шенпуэр. Вот. Так что в горах кофе, чай в городе. Всем добряка. Он горит очень долго. Очень прям долго. И вскипятит вот столько воды. Не один, конечно, такой, но два. Так что пользуйтесь. Лайфхак от Тёмы Ташкентского. Это натуральный чай. И вот закуска наша. Мы, короче, не пьяницы, мы чайные пьяницы. Приходите чай пить с нами.